Феник зарегался. Вообще мне хотелось бы, чтобы Феник регламент был вообще лучше. Так, рука будет определяться победителем. А то принес, сказал, был больше. Что как-то радости мало на лице. Такая клавиатура. Непривычно. Печатать нужно, печатать до конца, потом. Видите, человеку неудобно, тем более. Не отвлекай меня. Я высоко Положение клавиатуры неудобно. У каждого же свои клавиатуры. Обычка. Нет, это спринт. Такой дурацкий там бывает. Нет, не понравилось? Не, ну вот сейчас отменим. Очень непривычно. Кнопки. Сами кнопки нажатия. Да, хорошо. Нажать их. Давайте я тоже попробую. Тоже. Руки помыл? Да. Покажи. Нет, просто нужно свежий помытый руки. Чем более. Ну сейчас пойду помыть. Ну, у меня больше не будет шанса заиметь клавиатуру, а клавы ведь реагируют на хозяев. Да. Ну, И, тем кстати, более, у если японцев другие руки. есть, я не нашел в продаже, но есть низкопрофильное отопление. Я, собственно, говорил. Там пружинки, кстати, сейчас большие, а есть еще меньше, то есть она низкопрофильная. Обалдеть. Но есть только у тех, кто занимается разработкой именно